Николаевич, ну давай, не позорь. Поехали. Погнали, грузимся. Подсаживают, помогают, молодцы. Грузимся. Герда, не туда. Это не та дверь. Тебе сюда надо. Поехали. Давайте, залезайте. Николаевич, погнали. Меньше кушать надо. Бэха, это не то. Поехали. Давайте. Залезаем. Лезем. Все машину сейчас, кто не залезет, останется. Аппарат уезжает. Вы, товарищи, издеваетесь просто. Давай, давай, Николаевич. Я не буду вам помогать, мне это уже надоело. Меньше жрать будете в следующий раз. Давайте. Грузимся. Я сколько буду ждать еще?